Трагедия произошла ночью. Родители детей были на работе. Семья, в которой случилось несчастье, считается благополучной. По данным Следкома, за 3 месяца до пожара газовый котел дал сбой и неисправность устранили представители газовой службы. А за полгода до трагедии в доме произошло короткое замыкание, после которого в здании полностью заменили проводку. Следком еще раз просит жителей региона быть внимательнее при обращении с газовым и электрооборудованием и ни в коем случае не производить ремонт и замену такой техники самостоятельно. По данным статистики, за 3 года в регионе в результате отравления угарным газом и на пожарах погибли 5 детей и 7 взрослых.